Привет. А можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий Катебек. Евдокия. Почему же Прасковья, Ты Тереза. Мы с мужчинами не знакомимся. Нам духовный сан не позволяет. Ясно. Ну, в принципе, ничего не поменялось. Со мной и так никто не знакомится. Я тебя тебе звать. Сестра Мария. Ні, ну, напевно, вже не сестра, а просто Марія, да? Я ж тобі не брат. А для нас в миру всі браті і сестри. Це де ви таке придумали? В монастирі нашому. Так, а подожди, а ну подожди. У вас що, там а, мужчин взагалі нема? Одні жінки? І всі монашки. Кажеться, я знаю, де я проведу ближайші два роки. Я последний раз тебе спрашиваю, будешь моей или Виталик, я тебе уже сто раз говорила, что нет. Ну, не сто, а двести сорок два. Если нужно, могу сказать 243. Я тебе спрошу, если ты завтра скажешь мне, что нет, то я уйду в Зинский монастырь, ясно? Знаешь, Виталик, лучше уходи уже сегодня, чтобы мне больше голову не морочило. Нічого, нічого, Наташенька, Ти ще до мене прибіжиш. Ну, буде вже <рик> Все, хватись. Віт, Віталік. Я не зрозуміла. Що це відбувається? Що, мама, тілочки не хочуть зі мною знайомиться, тому я ухожу в монастир. В женський. На две недели. Подивлюсь, я там, что проверю и вернусь. Як доберешься, сообщи. Ладно. Только я надеюсь, что в меня не будет там времени звонить. Пока. <пока>, <пока> Ой, не знаю я тебе, Богдановна. Ты так изменилась. Я просто почала зустрічатися з одним тібетським монахом. <с brighten> <laughs> <крин> ну і як воно? Ну знаєш, він спочатку нагрішить, а потім сам собі гріхи і відпускає. Дуже удобно. Гуманно. <крин> <крин> Меня зовут Виталик. А можно записаться до вас в монастырь? Ты знаешь, что это женский монастырь? Ну, понятное дело, что я сюда пришел. Нет, я тебя не пущу. Тебе нужно муж с кость. Так а яшу, похож на дурачка две недели тусоваться с мужиками? А где ты странствуешь, куда идешь? Mm, а я не от слово странствовать, я от слова странный. <laughs> ты <ж> ну? такую. <laughs> Сейчас попробуем один вариантик, я бачу в немецких фильмах. Надеюсь, сработает. <смех> <смех> так, э, сантехника вызывали? <laughs> ну, наконец! Две недели ждем. Сразу так бы и сказали. Друзья, да, а с сразу шуточки сразу, свои шутите. Сразу сказал. Так, ну ты? Ну вот, посмотрите, у нас здесь все течет. Ага. И ну, это вода. Ну, а работы это на три дня, а если повезет, то и на неделю. Так вы что, у нас ночевать останетесь? Ну, пон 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 понятное дело, ну. А где вам тогда постелить? А мы? А, а в келье у сестры. А у сестры Варвары, а в дате или у Никаноры? А ви у всіх, а я потім розберусь. Так э, передайте помідорку. Господи, на світі, дорогу. І дорогу, щоб всі люди а що ви Мы за еду Создателя. А у мене дома я благодарю создателя после їды. А как вы это делаете? Ну, э, просто мой создатель убирает тарелки, а я кажу спасибо, было даже вкусно. <смех> <смех> О, молодой человек, получите ответы на вопросы, которые вас всегда волновали. Извините, мне не интересно. А тебя не спрашивают, интересно или нет. Купил брошюрку и пошел. <laughs> Что делать, если по-хорошему не хотят приобщаться к духовному? Ага. Здрасте. Давайте знакомиться. Меня зовут Виталик. вы кто? А я настоятельница этого монастыря. А, так вы спирт на травах настоите? Нет. Я выслушиваю тех, кто приходит ко мне со своими проблемами и грехами. Вы тоже хотите мне что-то рассказать? Да. Мне дуже нравится тюлочки. А, ну какой же этот грех? Может быть, у вас есть какие-то, ну, более серьезные проступки? Если я вам расскажу, то э, вы будете именно ругать. Я не буду вас ругать, рассказывайте. Ну, понимаете, еще в детстве, когда мы играли с пацанами в прятки, то я сосчитал не до десяти, а до шести, и пишу всю Кать. Но это тоже не грех. О, ну тогда я вообще не знаю, что. Скажите, ну, а вы прелюбодействуете? Кто, кто, кто я? Та я бы даже радой был бы. Только телочки мне не дают. А как же вы живете? Не, ну, у меня над кроватью висят плакаты чулочек. Раздетые? Да вы На полу У меня из дома мама. Ну, это тоже не грех. Знаете, Виталий, я думаю, что вы почти святой. Сидели я не хочу быть святым. Я хочу быть нормальным. А здесь мы духовно подпитываемся и читаем книги. О! А давайте включим телевизор и поднимемся кино. Эммануэль. Виталик, у нас нет телевизора. Ну, тоді, давайте сідайте на лавочки, яких у вас турині. І я вам розкажу цей фільм, тому що я знаю на зустріч. Сладкая друж пробіжала по її тілу. Вона зжала що її сі, його крепкий, звинящий біцепсі. Почувствовала себя самой счастливой женщины на земле. А, да, забыл сказать, что все это было в самолете. Виталик, а расскажи нам что-то еще. Хват, потому что если я сейчас расскажу немецкий фильм про сантехников, то мы точно спать не ляжем. Да, почему? Потому что в немецких фильмах жизнь показана, как она есть. Богдан нуна а? а ты веришь у реинкарнации? Не, не, я, знаешь, я этим политикам вообще не доверяю. Блин, ну ты недалекий. Это ж переселение душ. А, а, не, ну это реально, это реально. Особенно в нашей стране. Так вот живешь в квартире, а потом, оп, и тебя переселяют в душ. Варвара, на что деньги собирает? На переезде панду поездом сбила. Теперь на этом месте будем храм строить. Я пришел и пожелать спокойной ночи. Если надо вдруг согреть постель, то я всегда рядом. Массаж уже надо сделать, я тоже всегда рядом. Так, ну, я, конечно, тут как мешок картошки. Ну ладно, надо быть понастойчивее, тогда точно кто-то из сестер. Будем их пока называть так. Согласитесь, чтобы я согрел им постель или сделали массаж. Виталик, у вас постель не холодная, может согреть? А нет, нет, не, не надо, я уже согрел. А может? Массаж не надо, не надо, не делали в Массаж и два ребра сломала. Ну не я. Мужики делал мне массаж. Шо, ну это была э, защита чести и достоинства с моей стороны. Тогда я пойду. Да, Катя, не хотите? Спокойной спокойной ночи. Спокойной ночи. Надо быть трохи настойчивей. Наше монастырь пати начинается. Готовьтесь двигать рясами! грешно! А закрыть таких телочек в монастыре цены грешно? Я просто хотел, чтобы было Девочки, за мной. Ты ну что тут? А? А? Ну и на вам в монастыре цей диджейский пульт, если им нельзя пользоваться? Это не диджейский пульт. Это электроорган для служений. Виталик! Виталик! Мать-настоятельница уезжает в субботу в паломничество. Приезжай к нам на три дня. Так, а, слушай, а мать-настоятельница можно я с собой в паломничество взять мою маму? Ну, и не на три дня, а так года на три. Потому что я так на всю жизнь не останусь благочестивым Виталиком. Фу. <реш> Мама, я пошел. Виталик, что? а ты знаешь, что в Америке дети после совершеннолетия не живут с родителями? Так, я не понял, что за ними. Мама, а если б ми жили в Америці, то я б ти був младенцем, щоб мене усыновила Памела Андерсон. Віталік, ти що мене не любиш? Ти желаю спокойно, конечно люблю, мам. Я просто всю жизнь мечтал, щоб мене кормила грудью Памела Андерсон. Все, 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 все. Наташа, Наташенька, привет, а что ты мне не отвечаешь на мои сообщения ВКонтакте? Ну, потому что там непонятно написано. Ну, а я просто не знаю, как переключать с румынского языка на русский. А тебе что, тяжело в Гугл перевести? слухай а давай поженимся ВКонтакте? Виталик, я предпочитаю живое общение. Ну, так брачная ночь у нас будет настоящая. Тогда тем более, нет. Капец. Я же зря всю ночь лайков твои фотки. Привет. А можно я с вами? Ну, меня зовут Виталик. Так, только я сразу предупреждаю, что гулять будем по очереди. Потому что вкусненькое я люблю растягивать подольше. Так, что там уже такое? Ну, мы не против, только сначала покатай нас по Днепру. Да вообще не проблема. Я сейчас пойду построю плод, только у гресты будем все, потому что я вас знаю. <свят> Виталик! Шу. Какой плод? Мы плаваем только на яхтах. Если бы у тебя была яхта, мы бы поплавали. Для настоящего мужчины яхта – это вопрос времени. А для меня это вообще не вопрос. <laughs> так что готовьтесь разрезать волны. <laughs> страсти. <Сладострастья. смех> Здрасте. Я извиняюсь, а сколько стоит яхта? Вы хотите купить или просто так интересуетесь? Я что, похож на человека, который просто так что-то спрашивает? Ну, вообще-то... Так, а вы сейчас рискуете потерять дуже серьезного клиента. Эта яхта стоит один миллион долларов. Подготавливать людей, когда такие цены называете Если для вас это слишком дорого Можете взять на прокат О, oh. вот это другое дело Сколько? Два часа десять тысяч гривен Не, ну капец Делутюлочки от меня уходили Но чтобы уплывали Это уже слишком двигать страшно. Ты сейчас умрешь от зависти, умрешь меня. Сам Абрамович пригласил на свою знаменитую яхту. Ой, бедная ты, бедная Богда. Что такие? Ты что не знаешь у Абрамовича в длину 170 метров яхта? А ты замахаешься и натираешь. <вых> <вых> oh, <f> -hmm. <мощная> ну слава богу, мы уже все яхту обыскали. Давайте быстрее, вас там ждут. О, oh! давай, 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 давай. Быстро одевайтесь. Куда? Что я говоря, кепочка. Что кепочка? ты, за хипстерский костюм. Я не понял. А нема ничего по сексуальному. Так, о, слушайте, не мрочь мне голову. Вас и так уже давно все ждут. Давайте быстрее. Давай. И тёлочки? И тёлочки тоже. <служдаю> у -у -у -у! Ну ладно, тогда одену. Но только потому, что у телочка нравится парни с чувством юмора. Что, вы не сказали, что меня тут ждут? Паре. Меня зовут Виталик. А я знаю, что если тюлочку щекотать во время секса по пятке, то она будет становиться веселее. <свят> ну, а я сильно спал с тюлочками, потому что мне кажется, что с ними заснуть невозможно. <свят> Кстати, когда я занимаюсь сексом, то я в купилку всегда монетку кидаю. Поэтому в мене ни денег ни Привет. Сейчас я достану тебе штану. Собачку. На, будешь под носить. О, чувак жжет. Понятное дело. <свист> о -х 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 -х. А, айфон. Я, кстати, знаю тюлочек, которые стесняются, что у них четвертый айфон. Но зато они стесняются, чтобы заработать на пятый. О, я Класс! Воу, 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 воу. У меня тоже айфон есть. Эй, вот. Так, ну что, я один буду все рассказывать тут. Я что, клоун, чешу? На, куди це ти так намилилася? Я познайомилася з одним багатим мужчинкою, отак сказати річманом, так він мене пригласив на тусовку на свою яхту. Mm -mm. Тільки ти обязательно візьми таблетки від укачування. Чого це мене ж не, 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 не укачує? Зато коли ти розденешся, всіх інших моментально укачає. Девчонки, быстренько снимаем бюстгальтеры. Нам надо доколючить на О, ну если не хочется, то идите сидайте на весла. Будет и грипп ты. Но только бюстгальтеры все равно надо снимать. Ты лучше спину кремом не намажь, чтобы я не сгорела. К А чувствуете, да? Ну, а потому что без химии. Мама каже, что воно помогает лучше любого крема. Это барсучий зир э, с сметаной. Тебе тоже Да, хорошо, что мы на Днепре где держим на Сомали. Никаких пиратов. А-а-а! Свистайте их я Виталик Воробей. Ваше судно захвачено. Я требую 5 миллионов долларов и тюлочку. Ну, или хотя бы просто тюлочку, да. Да что вы все, ты я сейчас вас всех ждем на норе тут. А тебя отдам на корм акулам. Тысяча тюлочек. Ой, я тысяча тюлочек. Так, с вами что скучно. Ну, ладно. Слыш, молодец парень, такой артист настоящий. Умеет рассмешить. Я недавно Галкина заказал. Ну вообще такая тигамотина? А этот молодец, что-то новое. Слушай, давай его канал. Выпьем. Не-не-не, я не пью Туку молоко. Понял, Беллис, Смотри, у меня к тебе предложение есть. Ты мне понравился и... Это а, так, а, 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 не, не, я сплю только с Молодец. Слушай, а давай его сделаем президентом. Ну так, по приколу. Давай. Да ну, вы что. один президент по приколу, это уже слишком. Если я стану президентом, то все будут жить хорошо и будет интересно. Ой, не, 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 не. А ти знаєш, що яхта з випускниками це те саме, що ми в Чого це? Ти сама подумай, всі зібралися парами, щоб побіжати та порозмножатися. Кожний тварі по парі. А как ваша яхта называется? Называется смелая. Как вы яхту назовете, так она и поплывет. Если назвать яхту Виталик, то она поплывет за да тюлочек. А можно я порву? Да сумеешь. Понятный день. Я штурвал буду держать к тюлочку. Крепкую никогда не отпущу. Ну ладно. Держи штурвал, а я пойду перекурю. Класс. Ай, алло, э, говорит, я смелая. Сос, срочно У вас там все нормально? Да, это у вас все нормально. А у нас тут просто супер. Я извиняюсь, что тут поломалось. Ну что ж вы стоите? Давай неси. Спасательный круг? Нет, шампанское. Сейчас будем пить за тех, кто в море. Ну, конечно, спасательный круг. Так, на, держи. Это только под твою ответственность, понятно? А можно с тобой? Ну, <реш> мне звать Виталик, а ты бэк? Я право не умею. Да ладно, не переживай, это не главное. Главное, чтобы ты умела варить борщ. шутка, шутка. Держись за меня, сейчас поплывем. <реш> не тяни <тари> на дно. <реш> ты мне скажи, на что ты в А если б там акулы были? Ты хорошо жить я рядом был. Хотя ради тебя я и за кулами тут Яхта белая отплывала. Ну да. Вот, блин, меня тогда клоуном позвали. Опоздал, что ли? Ты да задержался. На переезде панду поездом сбила. Как? Ну я переодеваюсь в костюм панды, а меня олигархи на поезде сбивают. Развлекаются. Зачем? Ну, яхте, ты же Титаник не ты тишу. Мы спускаемся в трюм, там стоит карета, мы, мы там занимаемся сумасшедшим сексом. Ты же так потом по запотевшему стеклу рукой. Виталий, кого ты себя возомнил? Я тут вообще-то с олигархами отдыхаю, а ты просто гость. Не, ну, смотри, ты многое теряешь. Я могу стать президентом, а ты первый леди. Ну-ну. Ой, Ну і ладно. На цій страні така балована і капризна перваїдії не надо. <різь> Знаєте, тілочки, вони як яхти. Якщо ти на мілі, то вона становиться неуправляємо.